Добро пожаловать на канал «Тайны долголетней жизни деда 89 лет». Здесь вы найдете проверенные рецепты здоровья, народные методы лечения, секреты долголетия и советы по укреплению иммунитета. Узнайте, как сохранить энергию, молодость и крепкое здоровье на долгие годы. Подписывайтесь, чтобы не пропустить лучшие советы от долгожителей. Народные средства от гриппа и простуды. Простуда и грипп могут застать врасплох, но народная медицина предлагает проверенные методы, которые помогают быстрее выздороветь. Вот лучшие натуральные рецепты для борьбы с заболеванием. Имбирный чай с медом и лимоном. Имбирь укрепляет иммунитет, а мед и лимон помогают бороться с вирусами. Рецепт: нарежьте 1-2 см свежего имбиря тонкими ломтиками. Залейте 250 мл горячей воды и дайте настояться 10 минут. Добавьте 1 чайную ложку меда и сок четверти лимона. Пейте теплым 2-3 раза в день. Чеснок и лук – натуральные антибиотики, эти продукты убивают бактерии и вирусы, укрепляют защитные силы организма. Как использовать? Добавляйте свежий чеснок в пищу или разжевывайте маленький зубчик 1 раз в день. Лук можно нарезать и ставить в комнате, его фитонциды очищают воздух. Чай с малиной и липой – жаропонижающие средства, малина помогает снижать температуру, а липа выводит токсины. Рецепт: заварите 1 столовую ложку сухих цветков липы в 250 мл кипятка. Дайте настояться 15 минут, затем добавьте 1 ложку малинового варенья. Пейте теплым 3 раза в день. Облепиховое масло при боли в горле. Облепиха снимает воспаление и ускоряет заживление слизистых. Как использовать? Полощите горло теплой водой с 1 чайной ложкой облепихового масла. Можно также капать 1-2 капли масла в нос при насморке. Паровые ингаляции с травами помогают очистить нос и бронхи, снимают воспаление. Рецепт: вскипятите 1 литр воды, добавьте 1 столовую ложку ромашки, мяты или эвкалипта. Накройтесь полотенцем и вдыхайте пар 5-7 минут. Промывание носа солевым раствором ускоряет выздоровление и снимает заложенность. Рецепт: растворите 1 чайную ложку соли в 200 мл теплой воды. Промывайте нос 2-3 раза в день с помощью шприца без иглы или специального чайника для промывания. Горчичные ванны для ног помогают при первых признаках простуды, улучшают кровообращение. Как делать? Добавьте 2 столовые ложки сухой горчицы в таз с горячей водой. Парьте ноги 10-15 минут, затем наденьте теплые носки. Теплое молоко с медом и маслом. Отличное средство при кашле и боли в горле. Рецепт: подогрейте 200 мл молока, не кипятите. Добавьте 1 чайную ложку меда и маленький кусочек сливочного масла. Пейте перед сном. Чай из шиповника, витамин С для иммунитета. Шиповник богат витамином С, помогает организму бороться с вирусами. Рецепт: заварите 1 столовую ложку сушеных ягод шиповника в 500 мл кипятка. Дайте настояться 4-6 часов в термосе. Пейте по половине стакана 2 раза в день. Яблочный уксус при ангине помогает при воспалении горла, убивает бактерии. Как использовать? Разведите 1 чайную ложку яблочного уксуса в 200 мл теплой воды. Полощите горло 3-4 раза в день. Морковный сок от кашля мягко снимает воспаление, помогает при сухом кашле. Рецепт: выжмите сок из свежей моркови. Добавьте 1 чайную ложку меда. Пейте по 1 столовой ложке 3 раза в день. Настойка прополиса для иммунитета. Прополис – мощное природное средство от вирусов и бактерий. Как принимать? Разведите 10 капель настойки прополиса в 100 мл теплой воды. Пейте 1 раз в день или полощите горло при боли. Редька с медом – натуральное средство от кашля, отличный способ снять воспаление и вывести мокроту. Рецепт: вырежьте углубление в черной редьке, налейте туда мед. Оставьте на 5-6 часов, пока редька не пустит сок. Пейте по 1 чайной ложке 3 раза в день. Ванна с эфирными маслами помогает при насморке, расслабляет тело.
Как делать? Добавьте в горячую ванну 5-7 капель масла эвкалипта или чайного дерева. Полежите 15-20 минут. Полезные советы для быстрого выздоровления: пейте больше теплой жидкости, чай, морсы, травяные отвары. Проветривайте комнату, но избегайте сквозняков. Увлажняйте воздух, сухость раздражает горло и нос. Держите ноги в тепле и избегайте переохлаждения. Отдыхайте больше, сон помогает организму восстановиться. Старайтесь избегать стресса, он снижает иммунитет. Эти народные методы помогут быстрее выздороветь и укрепить организм. Будьте здоровы!